Самат Хуштабекович, у вас есть вопросы? Можно, да, один вопрос, Да. Телеграм Владимирович. Вы знаете, что закон Кыргызской Республики об информации персонального характера, согласно 13, если субъект персональных данных считает, что в отношении его персональных данных совершены неправомерные действия, он вправе обжаловать эти действия в судебном порядке, да? Вы знаете, были такие случаи или у вас есть такая информация? Вы имеете в виду примеры? Да, Нет, у меня нет такой информации. спасибо. Уважаемые судьи, есть вопросы? У меня есть у вас? Нет? У меня к вам вопрос. Мы говорим о том, что о банковской тайне. Ну, если, скажем, отвлечься от персональных данных, то есть о необходимости защиты персональных данных, там, в общем-то, ясно. С вашей точки зрения, даже, может быть, и включая персональные данные, в том числе банковскую тайну, о счетах, о наличии денежных средств во вкладах или других каких-то произведенных платежах. В чем смысл вообще? Для какой, скажем, какую ценность несет, скажем, вот эта тайна? С вашей точки зрения. Вопрос понятен, да? Да, вопрос понятен. Всегда же предполагается, что преследуется какая-то цель, которую представляет для общества, для личности определенную ценность. Какую ценность, с вашей точки зрения, вы считаете, оно содержит в себе, которую необходимо именно от налоговых органов, исходя при этом, да, одну из, скажем, важных или один из буквально, ну, чуть ли не, там, если не считать обязанность защищать Родину, одна из самых важных конституционных обязанностей каждого человека, да, это платить налоги. И вот в данном случае, вопрос понятен, да? Да. Сохранение в тайне персональных данных и банковской тайны, исходя из его содержания, да, вот какую ценность представляет для личности? Вы же в данном случае защищаете личность, Да. да, правильно, да, его блага, те вещи, которые на самом деле делают его личностью. Вот в данном случае, вот с этой точки зрения, какую ценность представляет? Ну, личная безопасность, чувство безопасности для человека. Речь идет перед налоговым органом. Я же говорю, именно исходить, да, А вы имеете в виду статью? вот исходить с той позиции, что чуть ли не самое важное, я сказал, да, если не учитывать обязанность защищать Родину, это платить налоги. Вот исходя из вот этого, и речь идет о налоговом органе конкретно, да, о государственном налоговом органе, который выполняет конкретную государственную задачу. Да, Какую ценность представляет в данном случае необходимость сохранения? В чем, хорошо, вы говорите безопасность, безопасность в чем, вот какую скажем, нарушение этой безопасности несет в себе предоставление такой информации специально уполномоченному органу по выполнению или по реализации вот этой конституционной обязанности? Сугубо мое личное мнение, я не вижу смысла в этой статье, потому как есть 85-я статья Налогового кодекса. В случае нарушений каких-либо налоговых, тогда мы обращаемся к статье 85 Налогового кодекса. Там все расписано, и там четко понятно, что если субъект не оплачивает какие-либо налоги или есть у него задолженности. Хорошо, а как выявлять, скажем, какие-то, вы же понимаете, в современном мире, да, в современном мире при таком распространении, скажем, различных платежных систем, да, каких-то, ну, автоматизированных в том числе, да, каким образом это делать? Вот давайте реально рассуждать какие-то вещи. Если мы, например, требуем чего-то, да, мы требуем соблюдения каких-то границ, скажем, да, как бы границ, ну, личных границ
как определенного человека или ну, вообще любого человека, да, то давайте исходить из каких-то реалий, да, что вот в чем заключается какая-то конкретная ценность сохранения банковской тайны для человека, который обязан платить налоги. Ну вот сидит дома, торгует, да, вещами, например, да, получает деньги там, скажем, через какую-то платежную систему, да. Для этого уже и мы издаем декларации все, налоговую отчетность. Ну, в общем-то, ваша позиция понятна. Присаживайтесь. Спасибо.